Может быть, если бы ее муж не уснул той ночью. Может быть, если бы он отвез ее подальше от вечеринки соседей, проявил хоть каплю мужского интереса, хоть проблеск желания. Может быть, если бы он, черт возьми, не храпел так громко и лениво, с этим отвратительным мелодичным храпом в конце. Но Сергей спал спокойно. Ему было все равно. Вот что ее больше всего раздражало. Они пошли к соседям. Хорошая еда, хорошая водка. Там был и сын соседей. Глеб. Молодой. 20, не женат, с глазами, которые находили ее через всю комнату и оставались там. Ей было 37, она была замужем, достаточно взрослая, чтобы понимать, что к чему. Но понимать и чувствовать – это разные вещи. Сегодня она позволила себе немного неприлично себя вести. Подтанцовывала рядом. Поцеловала его один раз, нежно, быстро. Потом отстранилась и пошла домой к пьяному мужу. Просто чтобы проверить. Просто чтобы убедиться, что он все еще на улице. Чтобы она могла вернуться. Сергей лежал лицом вниз на кровати, положив одну руку на подушку. Храпел. Юлия стояла в дверном проеме и наблюдала за ним. Она чувствовала, как жар поднимается в груди, как тянет к полу, кухне, где Глеб точно сидел, уставившись в телефон и ожидая. Она знала, что он ей пишет. Она выключила звук на телефоне, но знала. Экран на полке мигал, молча. Ей не нужно было проверять. Она сопротивлялась этому. Бог знает, как сильно. Каждый раз появлялась причина – муж, долг, страх быть пойманной. Если Сергей узнает, он никогда ее не простит. Она была в этом уверена. А потом что? Одна жизнь. Она сдерживалась месяц за месяцем, год за годом. Но сегодня сопротивление ощущалось как платье, которое она расстегнула и сняла. Она взглянула на вялое лицо Сергея, на этот храп, и почувствовала, как что-то расслабилось в груди. Затем она взяла телефон. «Я жду. Иди сюда». Через несколько минут он был у двери. Она открыла ее, и вот он, молодой, запыхавшийся, полный желания. Он посмотрел на нее. Она посмотрела на него. Он не стал ждать. Он притянул ее к себе, нежно и медленно поцеловал, и темнота квартиры поглотила их обоих. Позади них Сергей продолжал храпеть. Ровный ритм, неприятная мелодичность. Предупреждение. Разрешение.